У нас сейчас время 3 часа ночи. И представляете, в этом году каждую ночь вот так поет птичка. Это одна птичка или несколько птичек, даже непонятно. Вообще не прекращается пение. Днем поет тоже так же интенсивно, а ночью вообще заливается. Я не знаю даже, что это за птица. Такого никогда не было, чтобы вот ночами прям бесперерывно такое пение. Слушаешь и слушаешь. Спать ложимся, я засыпаю от этого прекрасного пения. Порой ночью просыпаешься тоже вот от этого прям интенсивного такого пения. И вот сегодня решила записать. Так это звучно, громко, потому что у нас окна тоже все открыты. Может быть, это сибирский соловей, так называется птица. Ну это вообще интересно, не было такого, никогда я не слышала. А видите, месяц виден, очертания деревьев в темноте, и окна светятся. Слышите, как мелодично, да? Ну вот и послушали ночное пение, какое у нас тут происходит во дворе.
Причем так интересно, разными оттенками голоса. Супер. Представляете, и вот этот вот концерт, он всю ночь идет. Абсолютно нету какого-то перерыва. Ну, может быть, на несколько секунд замолкает, потом опять. И даже непонятно, то ли это одна птичка, то ли несколько. Вот, скорее всего, несколько. Очень здорово.